Всех не помню, но этот мне очень приятно, потому что выбирали болельщики, болельщики Украины. И все-таки за 25 лет быть лучшим форвардом сборной Украины, это почетно. Поэтому для меня этот кубок очень многое значит. И я, конечно, благодарен сайту тоже, потому что мне нравится так, как он работает. Действительно, дает информацию, дает правильную информацию, дает информацию, ту, которая помогает людям разбираться в футболе. Поэтому я с удовольствием поддерживаю ваш сайт и еще раз благодарен болельщикам и передаю всем большой привет. Болейте за сборную и слава Украине. Конечно, признание болельщиков, экспертов, журналистов – это всегда важно и всегда, всегда приятно. Так что огромное спасибо тем людям, кто голосовал за меня и я, я, я буду работать, чтобы становиться еще лучше.